Здравствуйте, уважаемые любители музыки! Хочу представить вам серию видеоуроков по обучению игре на ударной установке. Эта серия видеоуроков называется просто «Барабаны». Ну и в соответствии с этим нехитрым названием постараюсь предельно просто и понятно говорить о сложном. И в то же время обращать ваше внимание на какие-то простые, но очень важные моменты в процессе обучения. Надеюсь, что это даст вам стопроцентную возможность реально освоить искусство драминга. Этот урок рассчитан на самых и самых начинающих. Обнаружив катастрофическую нехватку и отсутствие в интернете хотя бы маломальски толкового материала на эту тему, а именно для тех, кто хочет чему-то реально научиться с самого нуля. И мне захотелось восполнить этот пробел. Ну а сейчас познакомимся с основными составляющими, с основными инструментами ударной установки. Вот это хай-хет, или просто сокращенно хэт. Он оснащен двумя тарелками, которые крепятся на специальной подпружиненной стойке, она же подставка. Можно играть ногой, как видите, можно палочками играть по хэту. Дальше малый барабан. Называют его еще рабочий барабан. И он оснащен специальным устройством с пружинами, которое называется подструнник. На нижнем пластике имеются такие металлические пружинки, которые создают характерный для малого барабана звук. Вот так он звучит без пружин. Ну а с пружинами он будет звучать так, как и должен звучать малый барабан на самом деле. Как-то так. Дальше. Самый большой барабан — это бочка. Или бас-бочка, или биг-драм. К этой терминологии мы еще вернемся. Но пока пускай это будет бочка. Просто и ясно. У бочки тоже существует специальная педаль, которой извлекается звук из нее. Специальная колотушка. И, конечно же, я покажу вид со стороны барабанщика, чтобы вы посмотрели, как это все устроено. И еще один немаловажный компонент ударной установки — это стул, на котором сидит барабанщик. Стул тоже очень важен, так как высота регулируется этого стула, и вы можете ее настроить так, как удобно вам, по вашему росту, чтобы вам не сидеть слишком высоко или слишком низко. Вот бочка и ее педаль с колотушкой. Ставим ногу и, приподнимая немного пятку, нужно извлечь из нее довольно мощный звук. Запомните, главное, то, что поднимайте пятку от платформы на 1-2 сантиметра приблизительно. Ну и будем ставить ногу примерно вот так вот, не слишком глубоко к бас-бочке и не слишком далеко от нее, к концу платформы педали. Вот такая приблизительно постановка. Но к этому мы еще не раз возвратимся, и одного раза, чтобы понять многие мелочи, здесь наверняка не хватит. Но пока вот так вот приблизительно мы будем играть по бочке. И педаль хэта. Это педаль, конечно, раритетная, старинная, но все работает.
Тут такая же картина. И вы ставите ногу на носочек, поднимая пятку. Так же, как и правой ногой по бочке. И получается вот такая постановка, когда хай-хет закрыт. Вы закрываете его нажатием носка ноги на педаль. И для начала, чтобы оценить и почувствовать, как это все работает, поиграйте и посильнее по этим инструментам. Тут все устроено довольно прочно, вряд ли вы что-то сломаете, а постарайтесь извлечь довольно мощный звук. Ну вот примерно с этим все ясно, что касается педалей. Теперь обратим внимание на то, как мы будем держать палочки. Ну и немного о том, как правильно взять палочки в руки. Самым естественным способом вот так берете палочку, примерно на 1/3 от конца палочки у вас находятся вот эти пальцы. Не следует слишком брать ее близко вот к этому концу, ну и слишком вот так тоже будет неудобно. Примерно вот так. Правильно возьмите палочку, она естественно ложится в ладонь, вот так вот. Можете скопировать. Что касается правой руки, то же самое касается и левой руки. Вот она, правая рука. Точно так же. Берете палочку, здесь остается немного места. Вот так. Итак, мы взяли палочки, держим их одинаково, ставим ноги на педали, проверяем, все ли в порядке. И делаем следующее. Начинаем считать до 4. А именно 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. И правой рукой по хэту, по закрытому хэту, начинаем играть эти 4 удара. Следующий шаг. К 3-му удару по хэту мы присоединяем удар по малому барабану левой рукой. И получается 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Раз. Вы можете считать вслух, можете считать про себя, можете вообще не считать, но это должно быть именно так. Следующий момент. К 1-му из 4 ударов по хэту мы подсоединяем бочку. И получается в этом же темпе 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 3, 4. Раз. Напоминаю, не забывайте поднимать пятки на педалях. Дам совет. Никогда не спешите играть в быстром темпе сразу. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, вот это вот. Даже когда вы чувствуете, что у вас получается, не спешите сразу играть слишком быстро. Хотя что-то попробовать, конечно, можно, но отдавайте себе отчет в том, что, как говорят китайцы, не научившись ходить, не пытайся бегать. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Это был самый первый выпуск из серии «Просто барабаны». Он направлен только лишь на то, чтобы вы попытались в меру своих возможностей освоить этот основной бит, который впоследствии ляжет в основу всего вашего дальнейшего обучения. Все последующие выпуски будут являться естественным продолжением друг друга. И по мере того, как вы освоите материал одного урока, переходите к следующему. Подписывайтесь на канал, следите за новыми выпусками. А также не забывайте заходить на сайт проекта ProDrums, где вы найдете всю необходимую информацию к серии видеоуроков и дополнительный контент по обучению игре на ударных инструментах. С вами был Александр Носов. До новых встреч!